дурак сэр Генч. У актера алкогольная зависимость. Его часто замечают пьяным. Мурат Йылдырым. Несколько лет назад у Мурата была алкогольная зависимость, но он полностью вылечился. Чагатай Улусой. Пару лет назад у актера была алкогольная зависимость. Он долго лечился и наконец бросил пить. Кадыр Догулу. Его часто замечают пьяным, но Кадыр не спешит изменить свой образ жизни. Эркан Петакая. У него была алкогольная зависимость в течение многих лет. Его состояние ухудшилось. После долгой борьбы Эркан смог избавиться от алкогольной зависимости. Ибрагим Челикол. Актер любит пить спиртное.